Владимир Владимирович, добрый день. Меня зовут Игорь Вепринцев. Светлана Грачева. Зовут Мария. Зимин Олег. Мы представители инициативной группы жителей города Мытищ, которые собрали несколько тысяч подписей в защиту нашего Челюскинского леса, единственного уголка живой природы между такими технологическими городами, как Королев, Мытищи и Пушкино. Это Челюскинский лес города Мытищи. Он находится в санитарной зоне Московского водоканала. В 2014 году местная администрация продала лес в частную собственность. В нашей борьбе нас поддержала областная прокуратура. Несмотря на это, с прошлого года частные застройщики ведут повальную вырубку леса для строительства многоэтажного коммерческого жилья. Если лес вырубят, нашим детям нечем будет дышать. Владимир Владимирович, этот год – год экологии. Помогите вернуть лес городу Мытищи. Спасите наш лес!